пожалуйста. Ну, давайте начнем. То я вижу, что у наших коллег, которые решили посетить интервью, есть уже ожидания. Добрый день, меня зовут Дарья Рытова, я представляю Международный отдел Ассоциации «Эталон». И сегодня у нас в гостях Георгий Путилин. Здравствуйте, Георгий, очень рада вас видеть. Здравствуйте. Спасибо большое, что решились посетить самую неформальную часть формальной программы Всероссийской недели охраны труда. Это для нас и для меня лично очень приятно с вами побеседовать. Спасибо за приглашение. Надеюсь, все получится. Обязательно. Камин вон там, если что. Да. Ну, собственно, хотелось бы, на самом деле, у меня первый уточняющий вопрос. Вы сейчас сказали, что вас мало. А вы кто? Как вы себя бы охарактеризовали? И ваших коллег по цеху? Я бы назвал нескромно, сильный духом. Знаете, в нашей жизни очень много процессов, очень много новшеств, изменений, условностей, правил, и не все из них работают хорошо. Мы вынуждены иногда тратить время на дома, в общем-то, там, знаете, вот сейчас имеете ли вы посудомойку или посуду руками моете? Время тратите в своей жизни на пустое очень ценно. И в промышленности очень много вещей, когда, мы из промышленности, когда что-то делается впустую, когда делается брак, потом ты его перерабатываешь, потом компания не получает нужной эффективности, нужных денег, вынуждена платить небольшую зарплату. И вот понимать, как вот эти все процессы взаимосвязаны и где вот эти вот потери нужно убирать, вопрос не только в алгоритме понимания инструментов, и вопрос еще в сильном духе, в силе вашего духа, готовы ли вы вывести это на чистую воду, поменять это, доказать, потому что часто люди говорят, как делали, так и делаем. Вот. Но, откровенно говоря, до промышленной революции часто колесо меняли, вот это вот деревянное колесо, и все ездили на деревянных тележках. И все вот так, наши деды, прадеды и так далее. Сейчас время поменялось, есть возможность в своей жизни больше полезного делать и меньше пустого. Вот с точки зрения промышленности мы себя так назвали сильный дух. Ну, это даже какой-то слоган, который определяет тех людей, которые там. А скажите, пожалуйста, вот сильный духом пришел в сильную компанию, группу компаний «Калашников». Очень много сразу с этим вопросов. И прежде всего вопрос, вы, проводя Калашникова, случилась ли трансформация с вами? 100%. Однозначно. Я помню первый день в Калашников, мне звонят, говорят, еще до того, как приходите у нас тут, мы тут меняем территорию, мы сокращаем производство, оставляем 1/3, остальное перепродаем, нам достаточно, нам не нужно вот это все большое. То есть вот этот вот ты представляешь, и я когда приехал в Ижевск, там дороги строятся, ТХ сносятся, то есть вот такая трансформация происходит. Правда, первые полгода, условно говоря, с 7 до 9 я в этой трансформации участвовал, а то и до 10. И в какой-то момент времени я думал too much. То есть у начальника цеха, вчера расслабленного и, в общем-то, скажем так, нетребовательная ситуация, сегодня появляется 15 ключевых показателей эффективности, 3 из которых по охране труда, и у тебя-то голова, и у него взрывается, у вас всех все взрывается, и при этом ты понимаешь, что нельзя ни от чего отказаться. То есть вроде давайте выберем важное, но они все важные. Просто для кого-то важны сегодня эти, для кого-то те, у кого с охраной труда все в порядке, мы просто их мониторим, у кого не в порядке, для того это первый показатель. Кто-то смотрит сверхурочку, для кого-то важны сегодня сколько процент вовлеченности участков в цехе, в цифровые управленческие истории. И вот этот вот объем изменений пришлось его переварить через себя. Теперь мне несложно сказать так, охрана связана с цифровизацией здесь, экономика связана с логистикой там, производительность труда и выработка не одно и то же, меньше делай, больше будет. И, то есть для меня комплекс встал. Потому что, наверное, до Калашникова мне казалось, что есть сфера охраны труда, есть сфера
пожалуйста, логистики, есть сфера качества. Сейчас мне понятно, что это одна и та же сфера, в общем-то, это производительность продукции со всеми, в общем-то, сопутствующими процессами, которые должны быть выполнены. И все. И их нужно, вот они в моей голове уместились, и все стало по полочкам. Наверное, одна из таких ключевых для меня трансформаций произошла. А насколько часто доводится работать именно в таких проектах, когда нужно перелопачивать все под корень? Я могу сказать, что нам еще в стране предстоит таких проектов немало, и это хорошо. Мне посчастливилось работать в Калашникове и в Суперджете, тоже вот такой маркерный проект. Сейчас такие проекты очень много, их вот в этих экосистемах, в Яндексе, в Сбере. Ребята, в общем-то, что-то у них получается, что-то не получается, но, скажем так, оттуда много что еще придет в разные сферы, в разные, и в охрану труда в том числе. А вот скажите, пожалуйста, вот наверняка, когда приходит... Я буквально Да. вот сегодня общался с человеком, который представляет нацпроект по цифровой интеллект, Так. искусственный интеллект, национальный интеллект, искусственный интеллект. И у них задача стоит, и они думают, как бьются, как можно ее, в общем-то, сделать, во все сферы нашей жизни искусственный интеллект внедрить. Причем это национальный проект, вот они в Сберике это делают и по всей стране это размазывают. Медицина, сельское хозяйство, в госуправление, пожалуйста. И сейчас Россия, там, условно говоря, где-то там не очень много процентов занимает в мире по искусственному интеллекту, но одна из немногих стран, да, есть стратегия по искусственному интеллекту. Вот в том числе это государство понимает, что нужно делать ставки на такие вот темные лошадки, которые нас будут вытаскивать, ну, скажем так, в светлое будущее. Поэтому Россия, мне кажется, еще больше, быстрее будет ускоряться в своей трансформации, и это очень здорово. А будущее за искусственным интеллектом? Нет, будущее за людьми, которые способны генерить идеи и доводить их до конца. Я думаю, что будущее за ними. И у нас не так много людей в стране, и мне кажется, вот мы все можем стать такими проводниками. Потому что искусственный интеллект — это искусственно написанная программа, которая обучается. Это полная копирка нашего человеческого мозга. Она позволяет человеку меньше как раз-таки моторных операций делать. Ну, то есть на чем он учится, искусственный интеллект? Отделите кошечку от собачки. И вот он 1000 раз, миллион раз, миллиард раз отделяет кошечку от собачки. Если человеку больше не нужно отделять кошечку от собачки, это будет делать искусственный интеллект. Мы можем позволить себе более, скажем так, ценностные вещи. Творчество. Творчество, да, глобальная история. К вопросу о людях. Вот возвращаемся к Калашникову. И в целом тенденция в мире, она такая, что продолжительность жизни человечества увеличивается. Да. В России увеличился пенсионный возраст. Соответственно, плюс у нас получается так, что тех же миллениалов их явно меньше. Мы попали в демографическую яму. И получается так, и сами по своей ментальности миллениалы предпочитают независимость. Вот не затянешь их с руками и ногами в большую корпорацию, не хотят они продавать свое время и жизнь за такие приятные бонусы, которые может предложить. Вот скажите, как вы вышли из этой ситуации при трансформации группы компаний? Выходит Калашников из этой ситуации. Там есть несколько слоев. В общем-то, ну, первый слой, я сегодня рассказывал о том, что чистые окна, чистые цеха, полы, пожалуйста, сделайте современную столовую. То есть условия труда, они должны быть вчерашние, они должны быть, ну, визуально хотя бы. И, ну, человек должен понимать, что производство — это хорошо, как минимум с точки зрения его каждодневного использования. Во-вторых, смысловая история. Если у вас профессия жировик, не мучайте молодого человека, ставя его на нее. Во-первых, вы не можете выплатить за жировика, условно говоря, много денег. Ну, знаете, вот. Что такое жировик? Это человек, который создает. Есть. Меня это удивило в технологии производства автомата использование жира в том числе.
вот, для смазки каких-то историй. Вот никто не нашли другого материала, вот жир нам нужен там. Соответственно, есть человек-сверловщик, который меняет сверла. Вот. Это не самый благородный труд, и он низкооплачиваемый. Не надо на него приглашать людей. Нужно этот труд как можно быстрее делать мелкую автоматизацию. Пусть он будет, ладно, один на весь завод, но он будет менять все сверла с помощью маленьких роботов. Ну, откровенно говоря, да. Но не заставляйте человека, который миллениал, да, вот, которых и так супер мало, быть таким. То есть меняйтесь меняйтесь и предлагайте людям интересную профессию. Понятное дело, что на 18 тысяч человек в Калашникове, на 14 тысяч рабочих нельзя просто взять и все профессии поменять, потому что технологическая стратегия, когда вы новый продукт внедряете, да, новый продукт, у него новая цепочка производства, вы можете вложить, создать эту цепочку производства новых средств. Собственно, вот давайте людям новые возможности, и, соответственно, ну, есть еще такой момент, как сказать, давайте им ошибаться, давайте им права какие-то, давайте им возможности. Я вот тоже такой молодой человек, которому давали ответственность, в общем-то, что-то делать. И когда тебя компания, в общем-то, приглашает в чистое производство, в чистые помещения, когда вы пытаетесь что-то из старого сделать что-то новое, современное, когда ты людям даешь ответственность и возможность проявить себя творчество, люди начинают эту компанию ценить и начинают в этой компании, собственно, проявлять это творчество. А там уже идеи были, в общем-то, и такие проекты у нас, и до сих пор они, в общем-то, ну, они очень длинные на самом деле. Проект «Гибрид», например, когда в телефоне человек может смоделировать свою карьеру, в общем-то, увидеть свое текущее состояние и там через полгода новую профессию, например, там. То есть связка HR истории с IT историей, с глубинным пониманием, что человеку нужна еще и геймификация, в общем-то, сегодня в современном мире. Вот кто из больших компаний к этому не придет, к тому люди ходить работать не будут. То есть у нас, получается, сейчас формируется история, когда спрос формирует предложение. То есть рынок становится работника, не работодателя. Да, 100%. Это так и есть. И к этому нужно сейчас привыкнуть. Он вчера был молодой, зеленый, и куда он, собственно, смотрит, а сегодня только эти люди способны вам нагенерить новую прибыль. В общем. А послезавтра только они будут что-то покупать. Обратите внимание, кто создает новый бизнес сейчас. Молодые люди, 20 лет, 20-30 лет, в общем-то, максимум. И они понимают потребности и старшего поколения, а завтра их сменят другие люди. Поэтому, если вы большой работодатель, нужно меняться вслед за ситуацией демографической. Но, с другой стороны, не вся молодежь, назовем их так, понимает свою ценность. Потому что очень активно есть еще движение на то, чтобы показать всю бесполезность. Ну, вот эта инаковость трактуется как, ну, ты не нужен. Мы друг к другу так относимся. Мы и к старшему поколению так относимся. Нужен, ты старовер, ретроград, в общем-то, твой опыт никчемный, ну, там, условно говоря, и вот начинается борьба поколений. Ты молодой дурак, а ты старый дурак, в общем-то. Вот у нас начинается эта вот битва. Молодость-то она в чем? Она в ошибках и в попытках. А опыт он в чем? Он как раз-таки в предотвращении ошибок. Он как раз-таки Есть еще, как сказать, масштаб мышления. Он все-таки с опытом тоже начинает формироваться. То есть человек, он может что угодно говорить, но его мышление вот не такое вот масштабное. Может, и в 60 лет оно уже не такое масштабное, да? Но, в общем, сейчас время, когда нужно понимать, что действительно нужно человеку. И если ты ему дашь то, что ему нужно, то люди у нас воспитаны так, что они за тебя найдут возможность тебя отблагодарить. Вот такие взаимоотношения сейчас в компаниях ценятся. А вам как человеку что нужно? Я думаю, что как любому человеку, вот классика, семья, твой личный такой клан, да, в котором ты можешь свои правила, свой вид на жизнь как-то транслировать, личная, скажем так, мотивация что-то поменять в этом мире,
вот, и кому-то передать этот опыт. Ну, наверное, вот такая тройка. Хорошо. Изменения в мире. Вот сразу же вопрос, когда вы поймете, что все, я сделал все, что мог в этой жизни, мир изменен. Я иногда думаю, что, ну, фотографии сейчас же много делаешь в телефоне, там где-то был, побывал, путешествовал, с кем-то встретился, какие-то проекты закрыл. И я иногда думаю, вот начинаешь вспоминать, вот спасибо, кстати, за встречу, что можно как-то поразмышлять. Начинаешь вспоминать, думаешь, сядешь на лавочку и будешь вспоминать. Я думаю, вот, наверное, когда стану старый, вот я буду открывать эти альбомы, листать, вспоминать. А пока есть силы, собственно, хочется еще подвигаться. Поэтому пока рановато. Ну, может быть, это и есть, возможно, какое-то такое зерно молодости, когда еще живешь настоящим и будущим. Да, знаете, я недавно понял, что важно проживать тот момент, в котором ты живешь. Правильно. То есть вот тебе 20 лет, помню, там в детском саду ходил и думал, как же им здорово, что они ходят, работают, а ты тут сидишь в детском саду, например. Я понимаю, что нужно быть счастливым в то время, когда ты в детском саду, то есть быть счастливым студентом-первокурсником, быть счастливым пятикурсником, быть там молодым специалистом счастливым, да, быть счастливым с первенцем или там с третьим ребенком быть счастливым. То есть нельзя оглядываться по сторонам и говорить, что у меня сегодня не так. Сегодня ты молодой зеленый специалист, совершай те ошибки, которые ты должен совершать, действуй, вот генери свою энергию, да. Если ты уже опытный сотрудник, не молодись, в общем-то, да, то есть проверь своим опытом. Ну, то есть важно находиться в той как бы жизненной ситуации, в которой ты находишься, ну, вот на нашем жизненном пути, и проживать ее вот цельно именно вот в этот момент, в общем-то, ощущать себя тем, кем ты есть. Будь лучшей бабушкой, будь лучшей внучкой, типа такого. Спасибо большое, Георгий. У нас, к сожалению, беседа подходит к завершению. Как Все на одном дыхании. В заключение хочу задать последний вопрос. Что вам помогает сохранять баланс и оставаться на таких высоких жизненных оборотах, в таком невероятном жизненном темпе? Извините, я не знаю, что мне помогает. Я думал, как на этот вопрос я могу ответить. Понимание того, что нужно иметь баланс и высокие жизненные обороты. Иногда ты просыпаешься, ничего не хочешь. Думаешь, так, я не в балансе, не в жизненных оборотах. С другой стороны, наверное, я понимаю, что есть свой набор пазлов, я понимаю, какой у меня должен быть. Как у меня, ну, что должно быть там на личном фронте, какие-то образования, да, там какая-то медитативная история, спорт очень мне много помогает, чего дает. И я вот этот набор, я его нашел как пазл. И вот я стараюсь добавить пазл путешествия к пазлу результату. Пазл любимая девушка, да, с пазлом классное кино. И если удается это сделать, то ты ощущаешь себя классно в таком вот потоке, в общем-то. Если не удается, то передыхаешь и опять пытаешься собрать свой пазл. Наверное, вся жизнь в этом. Расширение пазла и дополнение. Если бы мы были довольны всем, чего бы мы тогда пытались достичь, в общем-то. Согласна. Все, к сожалению, это все. Скажите. Я просто педалирую так, потому что у нас уже новый спикер на подходе, поэтому не хочу никого задерживать. Ссылки.